Президенттіктен заң жүзінде кетіп, бийликтеги ыкпалын Коопсуздук кеңеси аркылуу сактап отурган Нурсултан Назарбаев кеше тәуелсиздик тагылымы деп аталган макала жарыялады. Казакстан тарыхындагы кыйlı кезеңдерди баяндап, тәуелсиздик алган убакытты эске алган саясаткер өз еңбегин былай деп багалайт. Мен 30 жыл бойы халқымды қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқыттырмай, қайранға қалдырмай, әлемдік өркениеттің алдыңғы шебіне, дүниедегі ең дамыған 40 елдің қатарына қостым. Жаңа елордамыз салынды. Ең үлкен табысым да, ең үлкен бақытым да осы деп санаймын. Ассалаумағалейкум, құрметті ағайын. Міне 2021 жылдың аяғына дейінде жеттік. Еліміздің тәуелсіз болғанына 30 жыл толайын деп жатыр. Оның мерейтойы міне алдымызда. Сондықтан оның қарсаңында жай қысқаша ақпараттық бейнеролик дайындадық. Ал бастайық. Итак, с момента моего последнего выпуска в стране, как всегда, произошло много интересного. И соцсети буквально пестрили новостями. Нурсултан Абишевич окончательно утвердил, что АЭСу быть. Но для интриги он не стал озвучивать, кто конкретно будет заниматься его строительством. Но мы-то с вами знаем, кто столько лет нам его навязывает. Поэтому... Вы держите здесь. Вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья. Инфляция, новый штамм омикрон, ситуация с пенсионными накоплениями, налоги за Каспи, переводы – все это не осталось без внимания. Но мне больше понравился каминг-аут наших чиновников с озвучкой их заработной платы. Моя зарплата установлена в соответствии с законодательством 986 тысяч тенге. Сейчас последняя зарплата, ориентировочно 986 умноженное на 1,9. 1 миллион 800. Зарплата акимов сейчас повышена, и моя зарплата составляет месяц 1 миллион 954 тысячи тенге. Моя зарплата созвучна ихним зарплатам. Она есть определенная тарифная сетка, и согласно ней я получаю зарплату. Я получаю зарплату такую же, как получают мои коллеги. Господин президент, почему у чиновников такая высокая заработная плата, в то время как простой народ, особенно мы, инвалиды, еле выживаем? Повысьте наше пособие должным образом. Это просто вопиющий факт. Зарплата чиновника несколько миллионов. Пособие инвалидов 35 тысяч. Должно быть стыдно. What the fuck is this? Что будет с нашей страной? Плюс к этому Токаев сказал, что казахстанцы должны начинать думать о своем будущем и, наконец, взять на себя ответственность. Будто бы казахстанцы все это время думают о чем-то еще, кроме как выжить. Мысли о колонизации Марса и создании метавселенной нас пока не посещают. А тем временем в русофобской Украине, продавшейся Западу, в ежегодном послании к украинскому парламенту действующий президент Владимир Зеленский пообещал создать экономический паспорт украинца. Его суть – это рента за пользование недрами, которая пойдет на персональные счета детей. Эти деньги – плата за использование наших украинских недр. Она будет накапливаться на персональных счетах детей граждан Украины. И когда они достигнут совершеннолетия, они смогут потратить эти средства на образование в Украине или на покупку жилья. Конец цитаты. Соответствующий законопроект, по словам Владимира Зеленского, будет внесен в Верховную Раду до 10 декабря. Как-то так, дорогие казахстанцы, нам такое и не снилось. Как проект будет реализован на деле, покажет время. А по факту это первый подобный опыт в истории на просторах всего СНГ. Даже великая сверхдержава Россия до этого не дотукалась. Доля современных образцов оружия и техники в стратегических ядерных силах превышает 80%, а в силах общего назначения более 70% достигает. В войска поступают новейшие образцы вооружения, которые по своим тактико-техническим характеристикам не уступают, а по целому ряду параметров намного превосходят зарубежные аналоги. Я просто похлопаю.
Поэтому, как бы там ни было, пожелаем удачи украинскому народу в их начинаниях. А вот наших северных соседей уже ничто не спасет. Их разум помутнен, и это неизлечимо. Им везде мерещатся какие-то внешние враги, желающие их уничтожить. Вон даже вчера на федеральном фекальном канале «Россия-1» показали якобы реальную карту расположения американских военных баз под названием «Базы НАТО вокруг России», одна из которых расположена в Казахстане. Клоунада и только. Вот у нас не понимают, что отняли у пенсионеров Московской области право проезда в Москве Соединенные Штаты Америки и Госдепартамент. Этого не понимают. Думают, что это сделал Путин. Понимаете? Вот в этом и есть технология обмана. Эй, жарайды, өздерімен кетсінші. Біздің елге оралайық. На фоне экономического кризиса и сопутствующего роста цен абсолютно на все, когда народ ищет любые возможности как бы заработать, все эти заявления по поводу нахождения нашей страны в списке 40 самых развитых государств кажутся просто нелепыми. А посему оставим все это на суд Всевышнего. Ең әуелі өз басымызды ойлап, аман болайық. Келесі роликтерде көріскенше сау болыңыздар.